Привет, меня зовут Саша. Я очень удачливый человек. Чужие вещи поджидают меня буквально на каждом шагу. Стоит выйти из дома, обязательно найду кошелек или ключи. В кафешках мне часто достаются акционные пирожные. А завчера на Багаутовской я нашел самокат. И все бы хорошо, но в моей удачливости есть еще одна сторона. У меня никогда ничего не ломается. Я не помню, когда последний раз мне перебегала дорогу черная кошка. Две недели назад я подобрал книгу. На На экзаменах я всегда вытягиваю тот билет, который знаю. Два раза я подбирал зонтик в троллейбусе. Сегодня, идя на съемку, я решил перекусить. И что вы думаете? Человек, который сидел рядом со мной на лавочке в парке, оставил свою шапку. Я уже не говорю о найденных деньгах у меня собралась целая копилка мелочи. В общем, у меня дома образовалось настоящее бюро пропавших вещей. Мне хочется, чтобы все эти вещи нашли своих хозяев. Именно поэтому я не возвращаю их кому попало, а оставляю свою визитку, чтобы хозяин пропажи мог меня найти. Если кто-нибудь из вас видит в этом уголке найденышей что-то свое, пожалуйста, пишите в ТЭД 2.0 и заберите свои вещи, мне их уже некуда складывать.